Итак, всем доброго времени суток. Хочу записать видео по о том же, как же стучит рулевая рейка на автомобилях Toyota Avensis, Auris, на некоторых машинах RAV4. В моем случае это Pontiac Vibe 2009 года. Очень достал стук. Решил разобраться, на многих форумах пишут, что нужно сделать. Нужно поставить резиночку, ну или вот как в моем случае, я поставил пружинку. К сожалению, эта проблема не решила, и я решил углубиться дальше. На некоторых форумах говорят, что нужно проставить шайбу. Вот сейчас попробую это сделать. Не знаю, получится или нет, но вот стук на самом деле происходит именно вот в этой червячной передаче. Почему? Потому что сама червячная передача у нас имеет металлическую основу, а вот этот вот, ну как бы назовем ее шестеренка, она имеет пластик. Со временем этот пластик деформируется и происходит стук. И некоторые советуют перевернуть, например, вот так вот на 180 градусов, и якобы у некоторых стук пропадает. Бояться не стоит, вот это кольцо, которое магнитное, оно определяет положение руля. При каждом повороте ключа зажигания он определяет положение руля. Поэтому даже если вы перевернете на 180 градусов, датчик положения руля будет работать. Сейчас я постараюсь найти, ну вот здесь много смазки, но все равно постараюсь показать, где же все-таки стучит. Сейчас ним... Сейчас, секунду. То есть стук происходит непосредственно здесь. Может быть, это не отчетливо слышно. Можно найти видео на YouTube, там, где у мужчины вся смазка вытерта, и он производит вот такое движение, что где происходит, ну, где вращение мотора. Вот. У меня будет инструкция, я попытаюсь ее выложить внизу о том, как я разбирал автомобиль, как ремонтировал. Смотрите, ставите лайки. Кому будет интересно, может написать мне, расскажу, как разобрать проще, без многих вещей. Например, некоторые снимают рулевое колесо, этого делать не стоит, потому что оно снимается целиком. Главное, чтобы оценить клемму, чтобы не стрельнула подушка. Всем удачи, спасибо, что смотрели, всего доброго.